Здравствуйте, мои замечательные. Нахожусь в прекрасном расположении духа, чего и вам желаю. Всегда, очень всегда рада встрече с вами. Тема сегодняшнего просмотра – это Таро 78 дверей и волшебная скруточка будет звучать так. Стучит, гремит, на пороге стоит. Ближайшие события, либо как будут разворачиваться события. События в вашей жизни. Напоминаю, что у меня есть великолепнейшая возможность заказать личный расклад на отношения, на бизнес, на работу, на жизненное предназначение, диагностика негатива, да, то есть абсолютно любой интересующий вас вопрос. Также сейчас прекраснейшее время для того, чтобы делать годовые расклады. Там я смотрю по каждому месяцу. Пишите мне на WhatsApp, номер телефона указан под каждым моим видео. Ну, давайте приступим. Подумайте о себе с любовью. Имя, отчество можете произнести. Стучит, гремит, на пороге стоит. Посмотрим. Замечательно. Посмотрела, в каких вы энергиях. И в энергиях человека, которому все подвластно. Человек, который, знаете, вот такой, я бы так сказала, живет с девизом «я все могу». Либо после этого видео вы включите такой девиз в своей жизни. Действительно, я все могу, и мне все по плечу. Итак, смотрим. Что же там стучит и что там на пороге стоит? Либо что, либо кто. Ну, сам маг пожалует к вам на порог. Что хочу сказать по этому аркану? По этому аркану можно говорить бесконечно, мои хорошие. Но сразу скажу, что стучит такая ситуация, и она буквально стоит у вас на пороге. Это что-то связано с профессиональной деятельностью. Так скажу, если кто-то переживает за какие-то вокруг изменения, за какую-то реорганизацию, за какие-то сокращения и так далее, карта говорит, не переживайте. То есть настолько вас любит работа, а вы любите работу и растете в этом направлении, да, что здесь вместо сокращения могут предложить новую должность выше той, которой вы занимали. Да, неожиданное чувство, неожиданное чудо, но приятно, я вам скажу. Что еще стучит и гремит на пороге? Конкретный человек. Это знакомство с человеком, профессионалом, высоким профессионалом в той либо иной сфере. А может быть, действительно, знакомство с каким-то магистром, с человеком, который обладает тайными знаниями, да, человеку, который подвластны все стихии. Замечательно. Человек интересный, потому что маги, как маг может быть неинтересным? Поэтому, что стучит и гремит на вашем пороге? Знакомство с таким человеком, да, то есть он не пройдет каким-то незамеченным, да. А для чего? Давайте спросим, для чего эта ситуация, либо для чего этот человек вам будет послан. Ну, я вам так скажу, для отношений. Для отношений этот мужчина будет вам послан. Вот. Маги, чем они характеризуются? У них такая энергетика, что в этого человека просто невозможно не влюбиться. Но я вам открою маленькую тайночку, что вы тоже как раз обладаете такой же энергетикой, да. Почему? Потому что, ну, в вас сложно не влюбиться. Почему? Потому что вы влюблены в хорошем смысле этого слова в себя. Вы самой себе интересны. Вы считаете, что у вас прекрасные черты характера есть, да, много что хорошего вы себе открыли и открываете, и поэтому вот так вот охота иногда противоположному полу, да, перед вами, как говорится, привстать на колено, да, и сказать вам какой-то комплимент, признание в любви. Здесь вот как будто противоположный пол действительно признается в том, что вы заслуживаете, ну, прямо самого яркого, самого интересного, самого красивого мужчину. И это стучит ситуация, и гремит она у вас буквально на пороге. Вот. Что еще? Поняла. Так, сначала вот про это скажу.
Здесь вот кто-то снимет маски, да, то есть оголит свое истинное лицо. Не скажу, что оно вам понравится, но, тем не менее, вы проведете работу над собой, возьмете себе, так сказать, на заметочку что-то, да, ну и в прямом смысле этого слова, что стучит и гремит на пороге. Вы думали, когда, ну, больше это, конечно, коллектив у меня идет, хотя, ну, может быть, кто-то там и своим бизнесом занимается, тоже по вашей ситуации. Что стоит на пороге? Так скажу, ну, допустим, вы думали, что вы действительно сплоченная команда, что это люди в унисон и так далее. Жизнь может показать обратное. Но скажу, что здесь кто-то будет преодолевать какой-то именно застой. Этот застой связан с профессиональной деятельностью. И вам это удастся. Вам это удастся сделать. Что еще? Кто-то будет подводить итог того либо иного, да, какого-то дела, либо отношений, неважно, какой-то итог будет подводить и сделает какие-то выводы. Выводы будут новые. Либо обновиться самой, либо какая-то идея придет, как улучшить эти отношения, либо ситуацию на работе, либо с профессиональной деятельностью связано. Стучит и гремит на пороге. Рождение какой-то новой идеи. Понимаете? Новая идея, которая как бы вот начнет вашу жизнь, какой-то новый отсчет будет, да, либо с чистого листа. Но учитывая два предыдущих опыта. Понимаете, это будет новый, но учитывая два предыдущих опыта. Кто умеет уши, тот услышал. И еще одну карту. И это троечка. Так, великолепная карта. Стучит и гремит на пороге. Ну, тройные деньги какие-то. Понимаете, работы будет много, хорошие клиенты. Можете свой денежный канал утроить. То есть в 3 раза больше зарабатывать, чем вы сейчас зарабатываете. Оттачивайте свое мастерство. Либо пойдете учиться какому-то мастеру. И то, что вот вам дадут эти знания вам, ой, как пригодятся, мои хорошие. Почему? Потому что вы потом сами станете мастером и, может быть, обучать кого-то будете. Ну, а кто-то, может быть, и уже начал обучать, да, и это первые, допустим, 3 ваших ученика. Здесь мне показали об этом. Что на пороге у нас? Ой, сколько много вестей, одна большая новость, радоваться будете. Может быть, за что-то здоровье молились, и операция пройдет хорошо, не переживайте. Вот, что еще стучит, гремит на пороге, и человек восстановится, за которого вы очень переживаете, либо за свое здоровье переживаете. Помолитесь, да, помолитесь, каждый своей молитвой здесь говорят вам, и все будет хорошо. Либо за другого человека переживаете, не переживаете, потому что переживая, накручивая, вы берете у него энергию. А ему самому пригодится эта энергия. Стучит, гремит на пороге. Да, у кого-то вот новость, которую долго-долго ждали, она прилетает как птица. Этой новости вы радуетесь. Либо общение с кем-то. Вот кто-то прилетит как птица, будете общаться. Такое ощущение, мало будет времени, да. Вроде бы и посидели, и поговорили, а мало, и еще хочется пообщаться. Уходить не хочется, да. Но либо человек вас прямо в объятия свои заключит и скажет, не уходи, как хорошо с тобой, моя дорогая. Но вот очень на это похоже, мои хорошие. Кто-то с подарками идет. Какой-то подарок вам несут. Подарок от человека. Это либо подарочная такая информация, либо в прямом смысле этого слова. Ждите подарок, особенно от тех, у кого там день рождения и так далее. Да? Подарок, давно мечтали вы об этом, вот вам это дарят. Великолепно. Это на пороге, это стучит и гремит. Что еще стучит и гремит? Что еще? Будет кто-то втягивать вас в какой-то конфликт, не втягивайтесь. Это не ваша ссора, это не ваша разборка, прошу прощения. Не втягивайтесь в чужие конфликты. Это вас не касается. Здесь говорят об этом. Почему? Потому что здесь могут говорить о том, что какую-то неверную информацию вам дают. Да? Здесь надо очень все, знаете, как разобраться. Все за, все против. Но здесь высшие вам говорят, сегодняшний воск льет о том, что это вообще не ваш конфликт.
И здесь и без вашего участия не втягивайтесь в чужие конфликты, да. Почему? Потому что энергию потеряете, здоровье и нервы будут расшатаны. Все. То есть больше ничего там хорошего вы не найдете в этой ситуации. Занимайтесь собой, занимайтесь своим развитием, планы прописывайте, идите вот своей светлой дороге к своей цели, к своей мечте. Здесь говорит об этом воск. Что еще? Опять зеркало у нас. Кто-то будет зеркалить вас. Вот, поэтому, если вы хотите сейчас на момент просмотра знать о себе, посмотрите, кто вас окружает, все поймете. Все поймете. Ты все поймешь. Ты все увидишь сам. Ну, вот как-то так. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что у нас еще? Действительно, здесь кто-то, может быть, общение очень много с детьми, и это будет очень здорово. Почему? Потому что мне здесь кто-то с маленькими детьми, потому что здесь погремушечка прям какая-то, да. Ну, у кого-то, может быть, на пороге как раз известие о том, что о долгожданной беременности, мои хорошие. Да, ну, потому что символ такой великолепный. Что еще хочу сказать? Зеркало друг друга. Зеркало плавно у нас. Почему-то у нас, знаете как, у меня скрутка, и язык огня, его благодарю, потому что он всегда четко все говорит мне. И здесь, вот смотрите, будет такая у вас энергия, да, то вы будете очень чем-то зажжены какой-то идеей, да, но потом раз, быстро остыло. Поэтому говорят, не ленись, да, то есть пришла какая-то идея, делай, пока есть энергия на эту идею, да. Почему? Потому что здесь как-то вот неровно течет энергия, да, а то, допустим, вот хочу, не хочу, уверена, не совсем уверена. Вот такая вот идет энергия. Вот. И здесь кто-то руку вам протягивает, руку помощи. Просите, не бойтесь. Стучитесь в те двери и обязательно откроются. Вот здесь вам об этом говорят. Что еще? Плод показывают, плод вашей жизни. Вот если представить нашу жизнь рекой, полноводной, красивой, великолепной, то вы плывете на своем плотике. Да? Как? Уверенно. Штормов нет. Ветра. Ветер попутный, мои хорошие. Да? Вас охраняет со всех сторон. Здесь прямо мне показывают. Вот. О вас заботятся. Понимаете, с разрешения Творца, вот о каждом вашем волосочке здесь заботятся. Не переживайте о ваших близких, потому что здесь сейчас вот отливка воск забирает все плохое.